У нас сегодня такой вечер, как многослойный пирог именинный. У нас сегодня и именинники, и Новый год, и поздравления от домкома, и чего у нас только сегодня не будет, и что у нас только будет. Я лично жду плов. Я приглашаю Любу, нашего председателя домкома, с поздравлениями. Мы сегодня чествуем долгожителей ветеранов нашего хостеля. Смолкину Бусю. Ну, ее нет, она это самая болеет, поэтому мы ее домой передадим. Краснопольский Мира. Очень удачный мешочек. Вот такие лаймовские, мы им по коробке конфет дарим. Спасибо большое. Спасибо. А сейчас Лидочка хочет выступить с благодарственным словом. Никак не пропускать ни одного на праздник. Молодец. Я от имени хостеля хочу поблагодарить администрацию, домовой комитет за внимание пожилым людям. И пожелать им всем здоровья, счастья и благородно. Но я хочу вам сказать, мы будем себя вести скромно, тактично и никогда никого не обижать. А где можем помогать, будем. И я приглашаю Нико, который уже по традиции открывает наши концерты, посвященные Дню именинника. Мы все живем сегодня на переднем крае. Напоминать не буду. Прекрасно знаем все, что закончится это безобразие достаточно уже скоро. Но мы этим живем, мы слушаем новости, мы переживаем за всех вокруг. И я не мог, конечно, что-то еще из того, что я написал, одно коротенькое стихотворение скажу. Прошу прощения у тех, у кого день рождения. Я думаю, не омрачу я. Игра игрушка, игра войнушку, что не пройдет и не проходит никогда. Стирает время остроту потерь, и понемногу мы все забудем, как ухмыляется победно вороньей стаи к нам слетевшая беда. Какой-то дьявол или безумец с другой вселенной, схватив трезубец, ведет охоту, нанизывая наши души. Словно трофей, в редчайшие живые бусы, бахвались перед своим Богом, любуясь заново собой, тысячи лет, вплоть до сегодняшних мгновений, отмеривая счет нам за потери. Что уже были, о чем забыли, дабы не помнить и не сойти всем окончательно с ума. И снова детки, те, что подросли, отбросив в сторону овсянку, мюсли, любимые сладкие конфетки, ботинками армейскими шагнули, закованные во броню, и, помолясь, ни бога и ни черта, по молодости не боясь, под грохот гусеницы залпы через границы, бесстрашные смеясь перемахнули. Что нам огонь, агония и смерть? Плевать на пули, не страшно умереть. Ведь иноверцы опять пролезли на нашей земле, навязывая нам свои болезни, свой фанатизм, что сродни паранойи, и вакханалию бессмысленности бойни, и нет конца и края этой боли. Ведь с каждым новым поколением, усиливаясь многократно вдоль взорванных и стерзанных границ, под вой шакалов и муэдзинов пение, под вспышки нескончаемых зорниц, здесь снова кровь, безумие и тление. Повторяется все. А вот теперь мы все живем завтрашним, что завтра будет хорошо и лучше. И вообще мы смотрим очень поразительно и удивительно для всех. Все удивляются. Ну, очень такими глазами, ну, не грустными, не загнанными, а веселыми и с большой надеждой на завтрашний день.
свежий ветер надежды. Это все мое. Мы распахнем все окна поутру, и жизни радуясь, счастливо улыбаясь, окинем взглядом мир во все глаза, забыв про возраст и усталость. И свежий ветер хлопнет гулко, шаря на рейде парусами, а двери распахнем мы сами, открыв портал в простор вселенной, открытие первых славы вечной. Еще мгновение беспечно мы окунемся в бесконечность, соприкоснувшись с чудесами. И кажется все сном, что это все не с нами, летя на гребнях волн над изумрудной бездной, под аркой радуги, сверкающей мостом, на миг прекрасный, породнившись с небесами. Несемся, оседлав с дельфинами волну, в кипящей пении, ликуя от восторга, в прозрачных водяных потоках, навстречу солнечным лучам, что плавят золото восток. Я надеюсь, что эти какие-нибудь положительные эмоции это стихотворение вызовет. Спасибо за внимание. Ноябрь придуман, чтобы спать, из окон созерцать туман, и чтобы книги вслух читать, убрав на полку чемодан. Декабрь придуман, чтобы ждать, да, чудо ждать под звук дождя, под колокольчики мечтать, что жизнь сначала начата. Сегодня мы поздравляем именинников октября, ноября и декабря. И первый, кого мы поздравляем, 11 ноября, свой день рождения, отметила Дарида Померанец. Дарида – человек активный, подвижный, интересующийся всем происходящим. Дарида, желаем здоровья, сил, интересных мероприятий. 15 ноября родился Николай Щуплецов. Его сегодня нет, но есть его полномочный представитель, амбассадор, его супруга, который обязательно передаст ему наши поздравления. Николай – человек, который умеет все, может разобраться в любом механизме и починить все, что угодно. Спасибо, передам. И желаем оптимального баланса между работой и отдыхом. Сегодня не смогли прийти еще несколько наших именинников. Это Люба Кудряшова, это Женя Черняк, Лидия Нонина, и в этом году у нее юбилей, и юбилей у Якова Галана. Но вы все его видели на день рождения, он нас поздравлял. Сегодня также нет Элеоноры Вайнер, Валерия Беткера. Мы их поздравляем и начинаем наш концерт. Добрый вечер. Добрый вечер, дорогие друзья. Вы знаете, я когда ехала сюда, у Артура спрашиваю, мы едем в это место. Мы, в прошлый раз, когда я была у вас, мне очень понравилось, очень душевно было. И сегодня мы хотим вам пожелать приятного вечера, хорошего отдыха. Насладитесь, улыбайтесь, и мы желаем вам хорошего настроения. Если вы нахмурясь выйдете из дома, если вам не в радость солнечный днем, пусть вам улыбнется, как своей знакомой, с вами сердце и грусть вечный польет. И улыбка, и сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. И хорошее настроение не покинет больше вас. Если вас любимой вдруг поссорит случай, часто тот, кто любит, ссорится зазря. Мы в глаза друг другу поглядите лучше, лучше всяких слов порою взгляды говорят. И улыбка, и сомнения, вдруг коснется ваших глаз.
и хорошее настроение приводили, Боже, нас. И хорошее настроение приводили, Боже, нас. Если кто-то другом был несчастье брошен, и поступок этот сердце вам пронит, помните, как много есть друзей хороших, их у нас гораздо больше, вспомните про них. И улыбка без сомнения, вдруг остается наших глаз. И хорошее настроение не покинет, Боже, вас. И хорошее настроение не покинет, Боже, вас. Можно похлопать. Добрый вечер, дорогие друзья. Вспомнить это много, есть людей хороших. У нас гораздо больше, вспомните про них. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет, Боже, вас. И хорошее настроение не покинет, Боже, вас. I
Сейчас мы вам споем. Хотите, мы вам споем? Вообще. Хочешь я глаза, гляну в твои глаза, и слова припомню все и снова повторю. Хочешь
тебе сказал, но кто тебе сказал, кто придумал, что тебя? Я не люблю, я каждый шест, каждый взгляд, твой душе вериду, твой голос, сердце мое. Суть извиня, ведь никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда, люби меня. Верить не хочу и думать не хочу, что придет разлука или сбудутся мечты. Ночью я кричу, а в горе я кричу, если снится, что меня не любишь ты. Я каждый жест, каждый взгляд, твой душе берегу, твой голос, сердце мое. Звучит звеня, ведь никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда. Люби меня, люби меня, люби меня, люби меня. Если на беду, ах, если на беду, разлучит судьба нас не во сне, а наяву. Землю обойду, всю землю обойду, океаны и моря. Переплыву я каждый шест, каждый взгляд, твой душе берегу, твой голос, сердце мое. Звучи, звеня, ведь никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда, люби меня. Разлучнице судьбе, но в глаза взгляну твои, тихо повторю, кто сказал тебе, но кто сказал тебе, кто придумал, что тебя я не люблю. Я каждый жест, каждый взгляд, твой душе берегу, твой голос, сердце мое. Звучи, звеня, ведь никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда. Люби меня, я каждый жест, каждый взгляд, твой душе берегу, твой голос, сердце мое. Звучи, звеня, ведь никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда. Люби меня. Дорогие друзья, всегда любите друг друга. Здоровья вам побольше. С нами и... Я каждый жест, каждый взгляд, твой душе берегу, твой голос, сердце мое. Слушай, звеня, никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда. Люби меня, никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда. Люби меня. Ого, Дедушка Мороз. Дедушка Мороз. Здравствуйте, слышите меня? Здравствуйте, ребята! Здравствуйте. Вы жалко мне, подуйте на меня, подуйте, подуйте. Тепло. Я настоящий Дед Мороз. Я вам известие принес, что Новый год уже в дороге. И скоро будет на пороге. Вы чудо ждете, чудо будет. Ведь Дед Мороз вас не забудет. Подарок каждому положен. Заботливо в мешок уложен. Завязан, упакован ярко. Ведь каждый ждет сейчас подарка. Чудес и смеха к январю. И это все я вам дарю. Похлопайте друг другу. У вас только елочка красивая, только огоньков на елочке не хватает. Сейчас поправим. Здравствуйте, как поживаете? С праздником. Вот. Все вам принесли? Да, спасибо, мой дорогой. Слово это слово. Я знаю. Ой, какой Деда Мороза привез. Красивый. Все, один здесь тоже, я тут тоже. Ну ты подумай, какой вот. Новый год. Спасибо. Еще все впереди. Что, все? Ну, что? Давай еще. А подарок. Я еще снова. Давайте ему еще, пока этот Дед Мороз. Вот и два. Надо еще. Да,
jolly Christmas. It's the best time of the year. I don't know if there'll be snow, but have a cup on the street. Say hello to friends you know and everyone you meet. Oh, the mistletoe is hung where you can see. Somebody waits for you. Kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas. And in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas this year. Девочки, улыбайтесь. Спасибо, дедушка. Бодрый такой дедушка. Дедушка, переезжай к нам в хостел жить. Да. Все довольны. Еще не время. Еще не время? Да. Говорят, больно молодой еще. Да, молодой. На крыше ему место. Все, побежали. Спасибо, ребята. Спасибо тебе, коллеги. Ну что, все получили подарочки, не только именинники. Да. А мы продолжаем. Еще потом заберем после конца. До свидания, дедушка. Приходи на будущий год. Ребята, спасибо. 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 10 декабря родилась Светлана Олейник. Светочка и ее муж Николай у нас в хостеле новенькие, живут совсем недавно. Кто не успел познакомиться, помашите ручкой. Посмотрите на них. Это наши новенькие. Ну, кому-то уже стали добрыми соседями. Света, поздравляем, желаем от всего сердца тепла и уюта в вашем нашем новом доме. 14 декабря отметил свой юбилей Виктор Абрамович. Виктор, прошел уже почти год, а я все еще помню невероятный плов в вашем исполнении. Все помнят, не только я помню. Желаем вам здоровья и сил, чтобы всегда было желание также готовить и принимать гостей. Спасибо. И
Ребята, я вас всех поздравляю с Новым годом. Желаю счастья, успехов всех, здоровья, счастья детям, внукам вашим, правнукам, чтобы мы, Израиль процветал и у нас был мир. Спасибо вам, что вы есть. Я очень рад в этом хостеле жить. Очень прекрасные люди, добрые, хорошие. Я очень рад вас видеть и встречаться. Спасибо, Виктор. 70 – это хорошие люди. А еще были дни рождения у нас в декабре. Сегодня нет этих людей здесь. Это Марк Миндюк, Гената Левицкая, наша дама с собачкой. И Лилия Молдавская. У нее день рождения прямо сегодня. Если кто соседи, можете ее поздравить. У нее сегодня день рождения. Я поздравляю всех, и мы продолжаем наш концерт. Спасибо. Дорогие друзья, раз пришел к нам Дедушка Мороз, хочется спеть для вас песню, которая называется «Белая зима». Пусть мы в Израиле не так чувствуем зиму, да, но мы все помним. Снег, холод. Давайте споем. Тихонько стучит, да не колется. Ой, ой, мне смешно, смешно, смешно. Белая зима началась внезапно. Вышла и метет, метет, метет. Я решу сама, что мне делать завтра. А завтра Новый год. Белая зима началась внезапно. Вышла и метет, метет, метет. Я решу сама, что мне делать завтра. А завтра Новый год. Только снега замело, что не верится. Столько звездочек зажглось, чем дышить. Может, я спрошу совет у метелицы. Ой, ой, как же быть, любить, любить. Девочки, мальчики, дамы и господа, мы поздравляем вас с наступающим Новым годом! Здоровья вам! Побольше! У-у-у! Кто знает слова? Белая зима началась внезапно. Вышла и метет. Я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. Белая зима началась внезапно,
Молодцы! Вы успели, вы поспевайте. Эти шаги завтра с тобой, и там эти простые слова.
корешками спеша, дорожку перешла, ее остановил Мельцихонец. Товарищ бабушка, меня не слушали, закон нарушил, платите штраф. Ой, что вы, что вы, что вы, я спешу домой, сегодня у обрашенных готов. Несу картиночки, кусочек булочки, кусочек курочки и пирожок. Я никому не дам, все скушает забрал, и станет, как надутый барабан. Помир, мир, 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 мир. С вами компания, спасибо вам, друзья, за внимание. Мне хочет бить музыка, звучит, значит, есть еще один хит. А вы, конечно же, нам помогайте, но с моё малый подбивайте. Еще один рассказ, только вы на раз про ваши квартиры в полков. В итальянском порту, в стропольной порту, Жанетта поправляла текила. Но прежде чем уйти в далекие пути, на берег был отпущен экипаж. Идут суду обрываясь в улице, и наши новые ласкались. Они пошли туда, где можно без труда найти себе и женщин, и вина. И ты такое началось. Не похлопайте, не похлопайте. Неповторимая,
Вечная, вечная, ее давно ищу, но в суматохе день нелегко, нелегко встречаться с ней. Зенит январская вьюга, или в них вечет упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга. Я хочу, чтобы мы все нашли друг друга, да? И наша любовь всегда, всегда пусть нас окрыляет. Ах, у тебя любить и радовать. Хочу, чтоб нас пути нечаянно свели. Радовать, твои печали перекладывать. Твои тревоги перекладывать, на плечи сильные свои. Выдумать, хочу тебя сегодня выдумать. Хочу тебя как песню выдумать, весь мир тобою заслонять. Выдумать, чтоб самому себе завидовать, себе завидовать, пошире верить и завидовать. Что ты такая у меня? Баловать, хочу тебя сегодня баловать, одну тебя на свете побывать. О самом дорогом с тобою говорю, так и рапор. Баловать, могу весну тебе пожаловать, могу судьбу тебе пожаловать. Что скажешь, что и подарю. Выдумать, хочу тебя сегодня выдумать, хочу тебя как песню выдумать, весь мир тобою заслонять. Такая у меня.
тебя сегодня выдума. Хочу тебя как песню выдумать. Весь мир тобою заслонял. Что ты такая у меня? Что ты такая у меня? Что ты такая? Расскажи, Снегурочка, где была,
Расскажи-ка, милая, как дела? За тобой бегал я, Дед Мороз, пролила немало я горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня. Наконец сбываются все мечты, лучший мой подарочек — это ты. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобой я бегала, Дед Мороз, пролила немало я горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди! Подарочка прилепня, и тебе достанется от меня. Наконец сбываются все мечты, лучший мой подарочек — это ты. А ну-ка с нами давай-ка плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. А ну-ка давай-ка выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. С Новым годом! Молодцы! Какие молодцы! Вы чувствуете вообще приближение праздника? Ой, мы тоже чувствуем. Каждый день. Не хватает только снега, мороза. Но елочка, кстати, прекрасная у вас. Очень красивая елочка. Где? А расскажите, кто это делал? Кто делает вот такие прекрасные вещи? Супер. Это все своими руками, да? Молодцы, молодцы. В заключение нашего концерта мы хотим вам подарить эту шикарную, всем известную композицию и песню. No more champagne, and the fire was so true in the air. Me and you, feeling lost and feeling blue. The end of the party, and the party seems over. So all I guess today, now's the time for us to say. In the shadow of our eyes, always.
principles and to see if we okay to hang on feel of glory. В этот Новый год. Все ваши мечты сбывались. Пусть все ваши здоровые, все близкие, родные будут здоровы. Это самое главное. И мирного неба нам над головой. Спасибо вам огромное. С наступающим Новым годом. И мы от себя также поздравляем всех именинников. Здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Спасибо большое. Спасибо. Вы знаете, у меня такая работа, я сама себе завидую. Сначала песни споют, сейчас накормят. И вы знаете, в этом месяце уже второй раз. И вообще каждый, у меня теперь каждый практически месяц день рождения. С чем я вас и поздравляю. И всех приглашают именинников к столу.